चंद्राय राधिकाय इष्टदालय कृष्णाय कृष्ण भक्ताय तत भक्ताय नमो नमः वंशाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यश्च च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद बल हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे हरे कृष्ण का मिल गया ये यस कृते हम हियर आर I'm here. Huh? I'm here. Can you see me? Okay. Hare Krishna. First, I am offering my unlimited obeisance to my spiritual master, Nitalila Prabhishnam Vishnu Padashto Darasata Sri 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 Madh Bhakti Sri Rupa Siddhanti Goswami Maharaj. After same obeisance to offering my Shicha Gurudev, Nitalila Prabhishnam Vishnu Padashto Darasata Sri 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 Madh Bhakti Vedanta Sri La Narayana Goswami Maharaj and all Vaishnava and all Vaishnavis. Okay, you can tell, you know, until tomorrow too, starting this Kartik month. Among the 12 month, this Kartik month is the very, very special month. So Gurudev has told, you know, like this another month, another demigod, god and demigoddess, they are pre-demonic deity of this month. But this month is some special month, and Radharani, she is the, you know, she is the pre-demonic deity of this month. And Radharani, she is very, very merciful. So, Rupa Goswami telling Karuna Kurumai Karuna Bharite Sanaka Sanatana Varnita Charit. So telling Radharani, this is very, very merciful. So if somebody little bit, they are doing some bhajan sadhan, then Radharani very, very quickly, Radharani gave mercy to me. So Gurudev telling, this month name, another month is the Urja Brat, you know, Radha Damodara Brat. And this month also name is the Niyama Seva. Niyama Seva means the, you know, another month, how much you are doing some sadhana bhajan. This month you try little bit doing more sadhana bhajan. Niyam meaning, you know, time, you know, where you make some rule and regulation and following some rule and regulation this month and doing little bit some more effort about the sadhana bhajan. Прежде всего, предлагаю поклоны моему духовному учителю Нитилилу Правишна Ом Вишнупада Штадрашата, Шри Шримад Бхакти Шри Сиддханти Госвами Махараджу. Затем такие же поклоны предлагаю моему Шикши духовному учителю Нитилилу Правишна Ом Вишнупада Штадрашата, Шри Шримад Бхакти Веданти Шри Нарани Госвами Махараджу, всем вайшнавам и вайшнаве. Завтра начнется особый месяц, это месяц Картика, и он занимает особое место среди всех месяцев в году. Гурудев Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж объяснял, почему. У каждого месяца есть покровительствующее божество, то есть главное божество, которое отвечает за тот или иной месяц. Кто является божеством месяца Картики, который начнется завтра? Сама Шримати Радхарани. Она богиня Картики, она богиня этого месяца, поэтому данный месяц является особенным. Радхарани необычайно милостива, сострадательна. Шрила Рупа Госвами прославляет ее, говоря: «Карунам Курумай Каруна Бхарите Санака Санатана Варнита Чарите». Это означает, что Радхарани столь сострадательна, что даже если мы прикладываем незначительные усилия в духовной практике, мы уже получаем большой плод. Настолько велика милость Радхарани. То есть нам стоит немножко постараться, и мы получим огромное благо. У месяца Картики есть разные названия.
Также говорят Урджа врата, Радха Дамодара врата, Нияма Сева. Нияма Сева что означает? Нияма – это правила и предписания. В месяц Картика, в месяц Нияма Севы мы стараемся усилить свою духовную практику, усилить свой садхана бачан, то есть лучше следовать правилам и предписаниям. Yes, so try to this month, you know, telling us how much you are doing chanting little more, and wake up timely, you can try to wake up, you know, Mangalarti, before Brahma Murta, you can wake up, take shower, put tilak, doing this Guru Mantra, and also doing Arati, you know, and every day, you know, doing some bhajan, our, like this, Sansara Dava, Naladita Loko, Jai Radhe, Jai Krishna, Jai Vrindavan, Hare Hare, Namah Krishna, Jadavai Namah, Vrindavan, Asjata, Vaishnavarigan. And also another bhajan, and also special, Evita Munidra Vinda Vendite, Triloka Soka Harini, this kirtan, and also try to Namami Nanda Nandanam, and also Namami Swaram Sachidananda Rupam, and Krishna Deva Bhavantam Mande, Radhe Jaya Jaya Madhava Dei. Try to do some prayer. How much you are chanting some mantra, this mantra try a little bit more there, keep some fixed round, also chanting this holy name, this mantra. Why? Gurudev telling, if a little bit do bhajan sadhan, then Radharani gives so much mercy to you. So you can tell to everybody there nicely, do this sadhana bhajan. Поэтому нам нужно с вами оценить, какую практику мы совершаем обычно в другое время года, и постараться в картику нашу садхану, нашу практику немножко подтянуть, то есть стараться чуть больше, чем мы делаем это обычно. Например, подумать, сколько кругов мы обычно повторяем святого имени, повторять чуть больше кругов. И также следовать остальным правилам и предписаниям, стараться соблюдать их должным образом, не нарушать. Например, стандартные наставления. Просыпаться вовремя, до брахма-мухурты, принимать омовение, ставить тилаки, повторять гаятри-мантры, проводить мангала-арати. И также это правила, которые мы соблюдаем в принципе всегда, но в картику нужно постараться, чтобы мы действительно их совершали должным образом, не нарушали. Кроме того, мы поем баджаны, поем киртаны каждый день, и дополнительные есть киртаны, которые мы поем в картику. Что мы обычно поем? Самсара Давана Лалита Лока, Курваштаку, Вриндавана Васи Джата, баджан, где мы прославляем всех вайшнавов. Также можно петь Хари Харая Намах Кришна. И вместе с картикой мы добавляем определенные баджаны, которые всегда поем в картику. Это Мунинда Вриндаван Дите, то есть баджан, где мы молимся о милости Шри Мати Радарани. Намами Нанда Нанданам, где мы прославляем Шри Кришну. Дамадараштаку, конечно, мы поем. И также можно петь Кришна Девам Баванта Ванте и Радхе Джая Джая Мадава Дайте. То есть есть баджаны, которые мы поем всегда, и в картику мы добавляем еще баджаны, посвященные Шри Мати Радарани и Кришне. Мунинда Вриндаван Дите, Намами Нанда Нанданам, Дамадараштаку, Кришна Девам Бавантам Ванте и Радхе Джая Джая Мадава Дайте. Почему важно усилить немножко свою практику в картику, потому что, как уже было сказано ранее, Шри Мати Радарани очень милостива, поэтому даже если мы чуть-чуть приложим усилия, чуть больше будем повторять святого имени, будем петь эти баджаны, то есть чуть больше стараться, благо, которое мы обретем, будет несоизмеримо больше. То есть усилий требуется немного, а благо получаем огромное. Yeah, so also this month, you know, what you can eating, this is the poor month, you know, like this, did not eat the loki, I don't know what the subject. Your country, I'm trying to eat eggplant, and also, I don't know, Russia, which is sabji available, not available, tomato. And this month especially, you are did not take, this is the master seed and master oil, you know, this month. And also another dal also, I don't know, Russia available, never, is the udat dal, you know, some special dal. In this month you are did not eat. And why they are telling this eat, this is not eat. So they are telling, you know, if eating is very expensive food, then necessary, you can do hard work. You know, then we are mostly all time going to collect a ruble. So they are telling, so you are try to
eating very simple thing, and more time, you get the spiritual life, you know, you have to meet spiritual life, and more you can practice this is the Harinam, doing some stuti stuff, listening some Harikatha. So, listening some Harikatha. So tell this thing, try to, as much possible, there follow, and doing more sadhana bhajan this month. Также есть определенные правила, касающиеся нашего питания. В 4 месяца, в четвермасе, мы соблюдали определенные ограничения. То есть есть ограничения, которые мы соблюдаем в течение всей четвермаси, всех 4 месяцев, что мы не принимаем. Я не знаю, есть ли у вас некоторые из этих продуктов, но я их перечислю. Это локи, скорее всего, он есть только в Индии, возможно, в России он недоступен. Баклажаны мы не принимаем все 4 месяца, помидоры. То есть это ограничение, и Урал-дал, особый вид дала, тоже не знаю, есть ли он в России. То есть эти ограничения, которые остаются у нас все 4 месяца, всю четвермасю. И также на 4 месяц, то есть на картику, добавляются еще ограничения. Мы не употребляем в пищу горчицу и горчичное масло. Почему? Гурудев. Ишварапури Прабу аск, мастер сид, we can take... Black mustard seed or white mustard seed or any mustard seed? Any mustard seed, don't take it. Никакую горчицу нельзя, ни черную, ни белую. В чем смысл этих ограничений? Почему мы ограничиваем себя в питании? Дело в том, что когда мы употребляем в пищу очень дорогостоящие, такие питательные, роскошные продукты, что для этого требуется? Деньги, чтобы пойти их и купить. А чтобы у нас были деньги, были средства к существованию, нам нужно больше работать. И получается, когда мы хотим более роскошно, более разнообразно, насыщенно питаться, нам приходится больше уделять времени работе, чтобы у нас были средства купить все, что мы хотим. Поэтому лучше, чтобы сэкономить это время, которое мы уделяем зарабатыванию дополнительных денег, чтобы жить более роскошно, лучше питаться более просто. Тогда у нас меньше времени уходит на работу, и мы можем больше времени посвятить духовной практике, то есть повторению Харинама Святого Имени, вознесению став и стутв, то есть молитв, слушанию Харикатхи и повествования о Господе. Поэтому мы стараемся питаться более просто, чтобы освободившуюся энергию и время посвящать именно духовной практике. Поэтому, насколько это возможно, постарайтесь максимально следовать, максимально улучшить свой садхана баджан, свою духовную практику. So Gurudev telling why this month is the very, very special month. Sound going in? Why this month is very, very special month. So Gurudev telling this month, Krishna mostly pastime he performed this month. You know, mostly like this. This is Rasalila. This is Rasalila is the among the all pastime, this Rasalila is very powerful pastime, you know, very Rasalila. So Krishna did this Rasalila, also Krishna doing this month. So Gurudev, they're telling the two Damodar, one is the Jasoda Damodar, one is the Radha Damodar. When this Rasalila, when Gopi has come some Sobhagyamad, you are very, very fortunate. And they are, when they are thinking Swatantra Nayaka, Swatantra Nayaka, when this Gopi, they are thinking, no need to Radharani himself, you are very, you know, himself you are independent, you know, to depend. Then Krishna is thinking, oh, there is the bad part, this is the, you know, for they are now neglected Radharani. Without Radharani, you can do everything. But Raseswari is the Srimati Radharani, you know, without the Radharani, not possible happening anything, but they are so proud. So Krishna then what happening? Left all Braj Gopi. You know, he's the left all Braj Gopi. So, you know, then, Radharani also left this Rasalila. But when they are singing this Gopi Geet, and when Krishna is attract this Gopi Geet, when Krishna is manifested there, when manifested there, then all Braj Gopi, you know, take this Uttari and put some asan. Put the asan, then Krishna's cloth and Radharani Chundari, they are very tight, very tight. Oh, Krishna is the nutty, you know, always is the left, Radharani is the left. So very tightly put this, you know, cloth. So even Krishna is the supreme personality of Godhead, but he is controlled by Radharani love and affection. Now he is completely controlled. So who is month happening this thing? Well, this month happening this thing.
Meaning the Supreme Personality Godhead is controlled by devotee love and affection. So Gurudev telling, so this month is the very, very special month. You know, anybody cannot control the Krishna, but Krishna is the control by love and affection, Srimati Radharani. And he also, Jasoda Damodar, Gurudev telling, this month also, Krishna is telling this buttermilk, butter and buttermilk, when stealing, that time he also, when Mother Jasoda, he is tied to him, you know, this is Kukhal, he is tied to him. So even in the Supreme Personality Godhead, Krishna himself, you know, he binds to all material world by Maya, but himself Krishna is controlled Radharani's love and affection, Mother Jasoda love and affection. So Gurudev telling, if this month somebody doing little bit for Krishna Bhakti, for doing little bit affair, then Krishna is very, very quickly can control love and affection. Гурудев Шрила Бхактиведанта Нараяна Госвами Махарадж объяснял, в чем заключается особенность месяца, который завтра наступит, Картику, чем он уникален. Дело в том, что большинство своих игр Кришна явил именно в месяц Картику, в том числе Раса-Лилу. Танец Раса, Раса-Лила – это высшая среди игр, среди Лилы Шри Кришна, она обладает особым могуществом. Гурудев также объяснял, когда я говорю Гурудев, имеется в виду, что наш Гурудев имеет в виду своего Гурудева, Шрила Бхактиведанта Нараяна Госвами Махарадж. Поэтому далее по тексту, если Гурудев, это Шрила Бхактиведанта Нараяна Госвами Махарадж. Гурудев объяснял, что есть два вида дамодаров, то есть два вида Кришна, которые вы связали. Это Ешода Дамодар, то есть Дамодара Кришна, который связан с мамой Ешодой, и Радха Дамодара, то есть Кришна, который связан с Шимати Радарани. Радха Дамодара, что означает? Какая лила показывает, что Кришна подчиняется любви Шримати Радарани, что он связан ее любовью? Это раса лила, танец раса. Во время этой игры гопи, девушки-врачи, явили собагья-мат. Собагья означает удача, мат – безумие такое, умопомешательство. То есть, когда гопи возгордились своей удачей, своей собагьей, о том, что Кришна им так служит, уделяет так много внимания, из-за этого они немножко потеряли связь с реальностью, то есть перестали осознавать, как все происходит на самом деле. И поэтому они решили, что они независимые героини, что они сватантра найка. Сватантра означает независимость, найка – героиня. И гопи подумали, мы сватантра найки, мы независимые героини, нам не нужна Шримати Радарани, мы можем служить Кришне напрямую, поскольку они возгордились тем, сколько внимания им проявляет Шри Кришна. И когда Кришна понял это, он осознал, что гопи пренебрегают Шримати Радарани, он осознал, что это нужно исправить, поскольку Шримати Радарани Расешвари, она повелительница танца расы. Без нее раса лила невозможна. Однако гопи не принимали верховное положение Шримати Радарани, не принимали ее руководство из-за своей гордости. Поэтому, когда Радарани покинула танец расы, раса лила, Шри Кришна тоже оставил всех остальных гопи и пошел за Шримати Радарани. Позднее все гопи вместе, Шримати Радарани и другие девушки-враджа, пели гопи-киту. Кришна привлекся их пением и вернулся. Тогда гопи взяли свои уттари, свои накидки, и привязали их к чундарик, то есть одеждам, к одеждам Шримати Радарани. То есть они посадили Кришну на свои одежды и связали вместе одежду Кришны и одежду Шримати Радарани. Как бы показывая этим, Кришна такой непостоянный. Он сначала пришел к нам, потом он оставил нам. Нас, он оставил Шримати Радарани, чтобы он больше не уходил, гопи так думали, мы свяжем одежду Кришны и одежду Шримати Радарани, чтобы он всегда был вместе с ней, чтобы он никуда от нее не уходил. Кришна – верховная личность Господа, он абсолютно независим, однако он сел на накидке гопи, он позволил связать свои одежды с одеждами Шримати Радарани, как бы показывая им, что он связан любовью Шримати Радарани, он всецело подчиняется ее несравненному служению, ее непревзойденной любви, с которой ничто не может сравниться. Когда это произошло? Во время месяца Картика. То есть Кришна – верховная личность Господа. Он независим, однако даже он подчиняется любви Шримати Радарани. Поэтому Гурудев объяснял, что месяц Картика особый. Кроме того, есть Ешода Дамодар, то есть Дамодара Кришна, которого связала мама Ешода. Когда Кришна украл масло, мама Ешода его наказала, привязала к мутовке. Также это лила означает, что Кришна связан не просто мутовкой, не просто веревкой, он связан любовью мамы Ешоды.
Эти лилы произошли в месяц Картика, который завтра начнется. Поэтому если мы в данный месяц приложим хотя бы немножко усилий для своей духовной практики, для того, чтобы усилить ее, то мы также можем с помощью своей любви связать Верховного Господа Шри Кришну. Gurudev, no sound. Yeah, yeah. So Krishna's, you know, another mostly pastime was happening this month, you know, this month is the, like this, Krishna is the carry this Giriraj Govardhan, you know, Krishna also carry this Giriraj Govardhan, this pastime also very, very sweet pastime. Why Krishna, he want to perform this Rasalila, yeah? So he want Rasalila, now you think how can attractive this Braj Gopi, you know, so necessary I can become like this one hero, how attract this all heroine, so all heroine this Braj Gopi is now, how can attract to them, so he, Krishna, he carry this Giriraj Govardhan, and he also, their mind, he attract this, their mind, mind, then Krishna, he doing Rasalila with them, so this very powerful Rasalila, you know, this is the past time he also performed this month Krishna. And this month also Krishna also consider, you know, this month. And this month also Krishna, you know, going to house this Braj Gopi, you know, and he is stealing butter also this. Why is stealing this butter? Not want actually stealing this butter. He actually is the one to attract this Braj Gopi to, you know, them. So he go to house this month is the Krishna in the way. And Gurudev telling this month also, our so many Guru Varga, you know, appears and disappears day, also this month, you know, like this, my Gurudev also appears day of this month, and Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj tomorrow, his birthday also, tomorrow also his birthday, and there Bhakti Rakeshadara Goswami Maharaj also day, and there is the Bhakti Deita Madhava Goswami Maharaj also, Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj also, and this month is the Bhakti Vedanta Bhavan Goswami Maharaj, Bhakti Vedanta Tivakar Goswami Maharaj, somebody appears day and disappears day. So this month is the so many sweet pastime of this month. So this month is the very, very special month is this month. If somebody little bit will perform this bhakti, then Krishna is the very, very Radharani, he gave so much mercy to them. So, Gurudev also telling whole world, he also invite to all devotees. You are came this month and doing parikama. So, Gurudev also invite to all devotees. Кроме того, в этом месяце были и другие очень сладостные игры Кришны. Например, он поднял Гирирадж Говардан. Это очень прекрасная, чарующая игра Кришны. Зачем он поднял Гирирадж Говардан? Есть разные причины. Одна из них следующая. Кришна хотел совершить раса-лилу, танец расу, с враджа-гопи, с девушками-враджа. Но для этого нужно было сначала завоевать их сердца, завоевать их умы. И чтобы привлечь враджа-гопи, Кришне нужно было предстать как герой и завоевать их сердца как героинь. Поэтому он поднял Гирирадж Говардан, чтобы привлечь умы враджа-гопи, чтобы завоевать их сердца. Когда Кришна поднял Гирирадж Говардан? В месяц, который завтра начнется, в Картику. Также в Картику Кришна ходил по домам, от дома к дому и воровал масло. Зачем он это делал? В действительности не масло было ему нужно. Он привлекался любовью, служением враджа-гопи, и поэтому он ходил в их дома и воровал масло, которое они с такой любовью, с такой заботой готовили для него. Кроме того, в месяц Картика очень много дней явлений, дней уходов нашей Гуру Варги, наших учителей. Например, в этом месяце день явления моего Гуру Дева, Шрила Бхакти Шарупа Сиддханта Госвами Махараджа. Завтра у нас день, связанный со Шрилой Бхакти Прагьяной Кешавой Госвами Махараджа. И многие-многие другие вайшнавы либо пришли в этот мир в месяц Картика, либо покинули этот мир в месяц Картика. Такие вайшнавы, например, Шрила Бхакти Равшак Шнар Госвами Махарадж, Шрила Бхакти Дайта Мадва Госвами Махарадж, Шрила Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж, Шрила Бхакти Веданта Вамана Госвами Махарадж, Шрила Бхакти Веданта Тривикрама Госвами Махарадж. То есть этот месяц Картика, он очень насыщен и играми Господами, и днями, связанными с нашими учителями, с нашей Гуру Варгой. Очень много... Госвами Махарадж. Шрила Бхактивиданта Свами Махарадж. Поэтому этот месяц очень-очень особенный, он насыщенный очень. И поэтому в этот месяц, еще раз,
подчеркиваю, если мы хотя бы немножко усилим свою бхакти, хотя бы немножко постараемся, Рада и Кришна прольют на нас свою милость. И поскольку этот месяц настолько уникальный, настолько важный для нас, то Гурудев, Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж, преданных со всего мира приглашал на парикраму, чтобы они могли провести месяц картика максимально насыщенной, погруженной в духовную практику. Yeah. So, now here you are going to many, many places, you know. And this month, you know, if somebody any outside of Brajdham, you know, outside of Brajdham, when somebody performing what they are good, God also, food also, when somebody Hare Krishna, he did very sweet, sweet pastime, you know. If somebody coming to this dham and staying this Vrindavan dham and doing this parikrama, when the Kalpa so Krishna, he asked two benediction from two. Like this is Narada. He asked to Krishna, he two benediction. You know? After this is Brihad Bhagavata Amrita pastime. Telling, oh Prabhu, if somebody guidance of a Vaishnavas, they are coming this Brajadham, going to this Krishna's very sweet, sweet place, he's been going. And he doing pranam to this place, you know, pranam to this place. And sit down there, listening Harikatha. And where Krishna is doing pastime, you know, this place is a very powerful place. And if they are dust, he smells this body, this heart very quickly, this anartha move this heart. And one day Krishna's pastime is manifested this heart. So Krishna, he, Narada, he asked this benediction of Krishna, and Krishna also, they are merciful. Okay, you know. So, this is coming somebody Brajmandal Parikrama, doing this Brajmandal Parikrama, this is the very, very good thing. So Gurudev, you know, he telling every year, Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj, you know, every year he invites three times to all devotees. You know? One is the Brajmandal Parikrama, one is the Navadvip Parikrama, one is the Jagannath Rath Yatra. Three times every year he invites to get them. Why, when they are staying with the Vaishnavas, long time listening Harikatha, then what happening there, you know, that become charged, this machine become charged, you know, then what happening, this Brajmandal Parikrama is charged, this thing going to until Navadvip Parikrama, but Navadvip Parikrama is charged, he's going to until Ratha Yatra, but Ratha Yatra doing charge again, he's going to see Brajmandal Parikrama. So he's telling, so Gurudev always Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj always invite to there this Parikrama. Gurudev, what is the second benediction for Narada? Second benediction is when somebody listening to your Harikatha, they are never become satisfied. You know? Always hankering, oh, we are listening more, I'm listening more, more, more. Что обретает тот, кто посещает месяц картика в Раджа Мандала Парикраму. Что мы можем обрести, если мы приезжаем в картику во Врадж и совершаем там паломничество? Обретаем мы многое, потому что Враджадхама — это место, где Кришна явил свои лилы, явил свои игры. Нарада попросил у Кришны два благословения. Кришна дал эти благословения. Они описаны в Брихат Бхагаватамрите. Какие это благословения? Первое. Нарада попросил для всех нас с вами, что если мы под руководством Вайшнава, преданных Господа, посетим Враджадхаму, посетим эту святую обитель, совершим там парикраму, паломничество, предложим свои пранамы, поклоны этим святым местам, сядем там, будем слушать от Вайшнава Харикатху повествование о Господе, осыпем себя пылью с этих мест, а эта пыль очень могущественна, поскольку сам Господь являл там свои игры, то все анархи, все неблагоприятно покинет наше сердце, и мы обретем прему. И второе благословение, что если мы будем слушать Харикатху, мы никогда не присытимся. Мы всегда будем хотеть больше и больше. То есть повествования Господи не будут нам надоедать. Они всегда будут сладостными, всегда будут вкусными. Мы всегда будем к ним стремиться. То есть первое благословение. Совершаем парикраму под руководством вайшнавов, осыпаем себя пылью, избавляемся от неблагоприятного, от анартхи и получаем прему, любовь к Господу. И второе, всегда получаем удовольствие от харикатхи, от повествования от Господа. Это то, что попросил Нарада, и то, что Кришна ему дал. Соответственно, всем нам, если мы этому следуем. Гурудев рассказывал, что Шрила Бхакти Прагьяна Кесава Госвами Махарадж три раза в год приглашал преданных приезжать в Дхаму, на святую землю. В какие места? Он приглашал их во Врадж,
на паломничество, на парикраму во время Картики. Он приглашал их затем приезжать в Навадвипу, тоже на паломничество, и затем на Джаганнатха Радха Ятру. Для чего? Чтобы быть с вайшнавами, чтобы слушать от них харикатху, повествование о Господе, и благодаря этому подзаряжать свои духовные батарейки, условно выражаясь, чтобы у нас был энтузиазм практиковать. Поэтому, по сути, это от парикрамы до парикрамы. Мы посещаем во время Картики Враджадхаму, слушаем харикатху от вайшнавов, испытываем воодушевление, его нам хватает до Навадвипы. Потом нам опять нужно подзаряжать наши духовные батарейки. Мы опять приезжаем, совершаем парикраму паломничества, опять слушаем повествование о Господе от вайшнавов, опять появляется у нас воодушевление. Потом приезжаем на Джаганнатха Радха Ятру, опять появляется воодушевление. Поэтому очень важно посещать парикраму, чтобы наш энтузиазм практиковать, следовать пути бхакти не исчерпывался. Yeah. So you can tell to everybody this month, you know, this month everybody try to, everybody following very nicely Harikatha, and what maybe their Sundar Gopal and their everywhere they try send, and this where going, you know, they are all Harikatha, they are try to send to you, and you can sit down there, you try to follow. But you are also here, you stay. If from there also you following this thing, you are still got through, you know. Don't think you are Russia. Oh, you are, did not got anything, you know. Where are you also? If you are following, they are listening Harikatha. So Rupa Goswami telling Tishtana Braje Padanuragi Jananugan. You know, where you can stay, if you are mindly, you can follow to this bhakti. When mindly following bhakti, you are also got fruit also, you know. So you know, then one story maybe. Before I told, one upon a time, one Brahman, you know, every day he listening Harikatha. When he listening Harikatha, but he is very poor, he have nothing, any money. So, but here, their heart is so much enthusiasm. Oh, I try to doing bhakti, I try to doing bhajan, but he cannot nothing. One day he heard Harikatha, oh, Lord, he is telling somebody if from mindly, if doing some seva to Lord, Lord also gave mercy to him, you know. Lord also, then, okay, very good. Then he tried to mindly also every day, worship to Lord, then worship Lord, Lord, Lord. One day he completely observed this bhajan, you know. One day he completely observed, today thinking, mindly make a nice temple, mindly he make a nice throne by golden. Then he established Lakshmi Narayan, and he bring water from, you know, very clean. Golden part he bring from Jamuna to water and doing Panchamrita very mindly, you know, this is the ghee, this is the honey, this is the sugar through, this is very nice, doing Abhishek, everything very nice thing, Abhishek. Now he thinking, I try, today I make some sweet rice offering to Lord. Then he make a very good sweet rice until golden part I can offer. But necessary when there is so much heart, it's not okay, you can offering Krishna. Then you try to test, put this, keep this finger. But you know, he completely observed, then burnt this finger. Then he will meditate, this is broken. Then he saw in this finger is the burnt. Telling, oh, today I cannot offer this prasad. Why? My finger is the burnt. This is the sweet rice. Meaning this sweet rice becomes the technum. This is the best, you know. Destroyed. This is the impure. Now he's the weeping. In the Narayan in the Vaikuntha he's the laughing. Lakshmi asking Prabhu, why are you laughing? Well, nothing will know something. Well, then he's the explain this thing. Oh, well, Guru, devotee of this earth planning. Well, yes, well, can you take me and the saw one this devotee? Then he put the back of this Garud. When he coming, then he saw this devotee the weeping. Then Narayana take this devotee, take to Vaikuntha. So if somebody mindly also doing seva, they are also got through. So you are every day, all devotee of Russia, you try this through this mindly, you are trying, you know, listening Harikatha, and even you are staying in Russia, you are thinking, I am staying in Vrindavan now. You also got this fruit also. Поэтому постарайтесь как можно лучше
совершать свою духовную практику в этот замечательный месяц Картика. Скорее всего, Сундаркапал Прабху будет присылать записи харикатхи, повествования, прославления, которые вайшнавы будут говорить, поэтому слушайте их и таким образом тоже присоединяйтесь к парикраме. Не думайте, что только если бы вы были сейчас в Дхаме, то вы бы обрели благо. А вот нет такой возможности, вы в России, ничего не получите, и можно ничего не делать. Нет. Даже если вы находитесь в России, но совершаете духовную практику, вы уже обретете огромное благо. Рупа Гасвами писала: «Тиштан враджай татану райки джинану гами». Будьте во врадже. Если не получается физически, то в уме. Ранее я, скорее всего, уже рассказывала эту историю о бедном брамане, который слушал харикатху, повествование о Господе, и хотел служить Всевышнему, но у него не было возможности, потому что он был очень бедным, он не мог потратить свои деньги на служение Господу, всего того, что не было такой возможности. Но он так сильно хотел совершать баджан, следовать пути бхакти, поклоняться Господу. И однажды он услышал в харикатхе, что можно выполнять целое служение в уме, мысленно. И даже если служить мысленно, а не физически, Господь также прольет милость. Прямо подумал, замечательная новость. У меня наконец-таки появилась возможность послужить Господу, хотя у меня нет денег, значит, я могу в уме служить Ему. И тогда Брама начал каждый день мысленно служить Господу. Он поклонялся Лакшми Нараяне. В один из дней он очень сильно погрузился в свою медитацию, во время которой он возвел прекрасный храм для Господа, сделал для него золотой трон, на котором могли бы сесть Лакшми Нараяна, принес для Господа, для Лакшми Нараяны воду в золотом горшке из Ямоны. Затем с помощью панчамриты, 5 ингредиентов, в том числе ги, топленого масла, сахара и меда, провел абхишеку, то есть омыл Господа, омыл Лакшми Нараяну. И также у него появилось желание приготовить для Господа очень вкусный сладкий рис, кхир, и предложить ему в золотом горшке. Это все было мысленно, все это Брахман делал в медитации, погруженный в свое внутреннее созерцание. И когда он приготовил этот кхир, он подумал, а вдруг этот сладкий рис очень горячий. Мы не можем предлагать Господу горячий, иначе он обожжется. И чтобы проверить температуру этого сладкого риса, Брахман опустил палец в горшок. В медитации опять-таки. И в медитации он понял, что кхир очень горячий. И вытащил сразу палец и увидел, что на пальце есть ожог. То есть температура выше, чем необходимая была. И почувствовав эту боль от ожога в медитации, Брахман вышел из медитации, посмотрел на свою руку и увидел, что действительно есть ожог. То есть он предлагал кхир, готовил его в уме, в медитации, опускал руку, палец в этот кхир, в сладкий рис тоже в медитации, но ожог проявился на его грубом физическом теле. И он заплакал, он расстроился. «Зачем я опустил свой палец в этот сладкий рис? Теперь из-за того, что мой палец был погружен в это угощение, оно является нечистым, оскверненным из-за того, что я погрузил в него свой палец». И он заплакал из-за того, что он не смог предложить этот сладкий рис Господу. Нараяна все это наблюдал на Вайкунхе. И видя, насколько серьезно Брахман относится к своему служению, насколько сильно он переживает, как он расстраивается и плачет из-за упущенной возможности послужить, Нараяна рассмеялся. Лакшми увидела, что ее господин смеется, и спросила, что случилось. Он сказал, ничего. Нет, объясни мне, все-таки что-то случилось, ты же не просто так смеешься. И Нараяна тогда рассказала, у меня вот есть такой преданный, замечательный в материальном мире, вот он мысленно мне служит, и так сильно расстроился из-за того, что не смог предложить мне этот сладкий рис. Лакшми сказала, ничего себе, какое у него настроение глубокое, ты покажешь мне этого преданного? Да, почему нет, сказала Нараяна. И тогда Лакшми и Нараяна сели на спину Гаруды, полетели в материальный мир, забрали этого брахмана и отправились вместе с ним на Вайкунху. То есть брахман был бедный, он все это служение делал в уме. Но какой плод он обрел? Сам Господь, Лакшми и Нараяна забрали его на Вайкунху, в духовный мир. Поэтому, если у вас нет возможности быть сейчас Дхаме, не думайте, что вы обделены. Служите мысленно. Будьте вместе с парикрамой мысленно. Слушайте харикатху, слушайте повествование о Господе и думайте, что вы во Вриндаване вместе с вайшнавами. Окей. Okay. I try. Time to time, I try your class. Окей? Okay? Okay. I'll tell everybody. Я постараюсь время от времени тоже давать лекции специально в Zoom отдельно. Окей, Гаур Брахманде, Хари Хари. Хари Бом. Шила Гурудев Ки Джай. Шила Прабхупада Ки Джай. Джай Гурудев. Хари Кришна, Хари Кришна. Кришна Кришна, Хари Хари.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gauru Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari. Nitai Gauru Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Krishna Das Prabhu ki jai, Ajay Krishna ki jai, Lalita, Lalita ki jai, Anand. Ananda Mohan ki jai, Vibhiyati ki jai, Bhanu Dulari ki jai, Narayani Devi ki jai, Lalita Sundari ki, Sundar ki jai, Vrindavan Das ki jai, and this is the Indul Lekha Didi ki jai, and what is the Hatta, what is this? Надива, Наталья, как ваше духовное имя? А? Наталья ки jai. Никундешвари. Никундешвари ки jai. Баларам Прабху ки jai. Санатана Махара, Баларам Кришна Прия. And Шьям Сундар Радхика ки jai. Санатана Прабху ки jai. Амала Кришна Прабху ки jai. Сакти ки jai. And Ананга Махини ки jai. Радха Раману ки jai. Индулеха ки jai. Ananga Mohana Prabhu ki jai. Today his birthday. Narayana Mani Manjari ki jai. Swarapuri Indulekha ki jai. Krishna Kamini ki jai. Ananga Mohan birthday. Ananga Mohan? Ananga Mohan, today your birthday? Yes, Gurudev. Yeah. Yes. If you are any devotee, they can take power, I can give mercy. У вас там есть рядышком преданные с цветочками? Я бы благословил вас. Нет, никого нет. Я один. No, he is alone. Alone. Окей, Валагирилаж Махарадж ки jai. Jai. Бхагаван Нарсинга Дев ки jai. And Сапаршат Гаур Хари ки jai. Окей, Ом Свастина Гобиндаха. Свастина Ачутанантау Свастина. Васудева Вишнур Дадату, Свасти Свасти Сумангале Кеса Маханаси Кришна, Сачидананда Гхана Сарвесвара Свара Дадату, Лабасте Сам Джаясте Сам Путасте Сам Прабхава, Джаясам Индиварасьям Хридаясто Джанардана, Мадава Мадава Бачи, Мадава Мадава Хриди, Смаранти Садава Сарве Сарвакарджесу Мадавам, Си Кришна Чайтанна Прабху Нитянанда Сри Адвайта Гададхар, Ривасади Шри Гаур Бхакта Вринда. Бала Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари. Гаур Бриманинде, Хари Хари. Можно выключать, да? Днем рождения. Да, мне кажется, Гурудев вышел уже. Поэтому Хари Бол, поклоны, тоже выхожу. С днем рождения еще раз. Спасибо всем большое, поклоны, Хари Бол. Специально для вас, мне кажется, был зум сегодня. После такого перерыва. С днем рождения, Хари Кришна.